Практически 8 месяцев назад начался Майдан, и народ вышел для чего? Для того, чтобы, в принципе, наступила лучшая жизнь. Простым языком. Киев согласился передать часть своих полномочий на места. Для этого нужно сделать две вещи. Децентрализация, передача полномочий, районы города, создание исполкомов в районах, городах, сельских громадах, и реформа местного самоуправления. Под реформой местного самоуправления мы говорим о административно-территориальной реформе. То есть на сегодняшний день очень много населенных пунктов в области, которые не имеют, не объединены, но ну, не имеют как бы своих органов управления. Эта концепция изложена и утверждена кабинетом министров есть распоряжение Кабинета Министров, есть сроки реализации этой концепции. Сразу возникает первая проблема. Коллеги, а правильно ли понимают в Киеве ту реформу, которую они предполагают, и граждане вообще на местах? Потому что Киев видит эту реформу вот так, а граждане на местах это видят совсем по-другому. У них другие ожидания. И мы до конца этого не понимаем. Понятно, да? То есть Киеве нарисовали, вот вам полномочия такие-то, вот вам такие-то полномочия, вот такие-то, такое-то, такое-то, такое а люди может быть совсем другое хотели. И для этого дан период, чтобы мы вместе с громадой, вместе с людьми внесли предложение в те законопроекты, которые Киев предложил нам. И говорит: вот есть какие-то законопроекты, вот мы туда должны быстро и активно внести какие-то предложения. Что сегодня происходит? Сегодня происходит так. Я как э -э, один из руководителей этого комитета, мы обратились в управление, мы обратились в район администрации, и чиновники готовят какие-то предложения. Чиновники готовят свои предложения. Реформу должны делать те люди, те, кому это больше всего нужно. Кому это нужно? Пенсионерам, которым там за 80, за 70, ну, они это не будут делать. Я считаю, что реально реформу должны делать ну, молодежь по всей вероятности. И здесь должна быть прослежена такая цепочка. Смотрите, Молодежь, я понимаю, она сегодня как бы до конца не понимает, для них это тоже сложно. Она должна с нашей помощью понять, что это такое, зачем это нужно. Мы ее поможем обучить, мы поможем им разобраться. Дальше формирование новых громад и выбор новых органов власти. И туда приходят те, кто разобрался, кто хочет проводить эту реформу формирует избирает, как это, депутатский корпус, корпус, избирается в городах, в районах на должностях и реализует эту реформу. Вот только так. Что мы сегодня сделали? Мы, конечно, сегодня э, тоже публикуем там информацию всех коммунальных средствах массовой информации. Я даю там пресс-конференции в, в телевидению о том, чтобы э, участвовали люди. Но этого недостаточно. Вы знаете, мы сделали сайт комитета, на котором тоже размещаем информацию. Мы делаем какие-то попытки продвижения этого сайта. Мы хотим сделать в социальных сетях, там, в Твиттере, в Фейсбуке, в ВКонтакте в страничку, для молодежи чтобы можно было тоже донести до них эту информацию. То есть надо вот собираться с людьми, говорить, объяснять, показывать на примере. Только тогда можно достучаться. И сразу масса во всех накрывать. Вообще это без перспективы. То есть надо формировать какие-то центры, надо формировать команды в каждом районе, в каждом сельской громаде, в каждом городе. 5, 7, 8, 10 человек. Вот им сначала донести эту реформу до их осознание, а уже они будут непосредственно в городах, районах проводить встречи и доводить эту информацию до населения. Дальше. Второй вопрос. Это то, что мы говорим о оценке реальной ситуации в городах на предмет качества предоставляемых услуг, которые сегодня Государство берет на себя и предоставляет это административные услуги, это социальные услуги. То есть мы говорим, вот эта реформа для того, чтобы в том числе и услуги народ мог получать лучшее, качественное, быстрее, оперативнее. А мы должны сначала понять, а какие там услуги, как они оказываются, оказываются. И вообще, оказываются ли такие услуги? Начинать надо из того, что нужно сделать какой-то анализ. Вот это функции, которые должна выполнять рай администрации. Вот это функция, которую должен выполнять горосполком. Вот это то, что мы хотим сделать. Вот это то, что не устраивает раз, два, три, четыре, пять. Вот это то, что мы хотим сделать. И после этого уже начинать и анкетирование, и анализ, и формирование групп, и всего. Да. Есть люди по жизненным принципам, которые хотят что-то делать там, Новомосковском, там, Першетрае, найдем этих людей. Потом мы с вами, с активом, разработаем программу, как до них достучаться. Первое это шаг, допустим, ознакомление с концепцией. Хорошо, мы ознакомились с концепцией. Рассказали, допустим, как они могут участвовать в этом и какая перспектива дальнейшая, допустим, как они могут влиять и реализовывать эту реформу на местах. Давайте вторым этапом проведем. То есть я же хочу сегодня понять, как решать эту проблему. Но мне кажется, первое, начиная сейчас, секундочку, первое это все-таки сформировать по общежизненным принципам люди, э, действительно, с нормальной жизненной позиции вот их собрать в разных этих. Потом провести какие-то обучающие тренинги, начиная, допустим, о концепции, начиная от органов, полномочий органов органах местного самоуправления и как общественность может влиять. Может быть так? Здесь нужно понимать четкий план, действительно нужно ли это людям там на местах. И готовы ли там люди за это как бы сражаться? И проблема здесь на самом деле не в этой реформе, в нас или в вас. Проблема э, в нашем образовании. У нас сегодня нет потенциала, на самом да деле, так, в тех да. же районах, да. где да, вы да, говорите, то, люди да. без образования. Это проблема государственного уровня. Это не наша с вами проблема. Есть э, машина, которая задает темп. И сегодня у нас дырка огромная в образовании. И она актуальна. И перед тем, как проводить такого плана реформ, нужно исходить от обратного. Нужно сначала понимать, какую работу нужно проделать, потом устанавливать сроки, проделать эту работу и потом понимать, что мы получаем на выходе. А то сейчас получается так, что мы быстрее и быстрее нужно внести какие-то изменения или предложения. И как всегда, ну как правило, это будет не обдумано, как правило, в это никто не вникнет. И как правило, это все сделается, как у нас всегда делается все ну, в стране нашей Мы собрались для того, чтобы выполнили ту функцию, которую нам получили клиенты банка. Мы подумали, сначала как бы сотрудники банка собирались достаточно много денег, мы отчислили однодневный фонд заработок платы, мы перечисляли деньги самостоятельно, но с нами обращались люди, Клиенты обращались тысячи. И способ, как мы можем помочь э, нашим банкам. И мы предложили достаточно, наверное, уже известный метод э, сбора пожертвований через наши банкоматы. Вот эта акция пошла практически с июня месяца, и мы сейчас э, первую партию денег, которую мы собрали, акция продолжается, будет продолжаться еще до 1 сентября, как минимум. Мы, мы сейчас в общем реализовали через приобретение бронежилетов, соответствующего качества, четвертого уровня защиты. Мы говорили по нашим -то всем, всем быстрым процедурам, правильным процедурам под закупке этих бронежилетов. Мы их проверили на, действительно качество, есть там сертификат качества, который вот здесь лежит. Мы сейчас хотим передать эти бронежилеты нашим воинам. И, ну, собственно, думаю, это поможет сохранить жизни все. Дай Бог, чтобы вернулись. Передаем бронежилеты, которые на пожертвование наших клиентов. Это акция, которая продолжается в чуть больше месяца и будет продолжаться еще до 1 сентября как минимум. Мы сейчас быстрыми нашими процедурами приобрели эти бронежилеты, кстати, которые произведены на Украине в Днепропетровске. И они сегодня в количестве 400 штук переданы уже фактически бойцам наших батальонов в Днепр и в военнослужащим. Просто, как вы, какой вы сервис запустили, чтобы клиенты могли легко свои деньги передать на нужды да. Ранены? Ну, я думаю, что практически каждый клиент Реводбанка в Украине сталкивался с предложением в банкомате в благотворительность. Мы запустили этот сервис именно для и этот сервис именно и для этого цели собрать э, эти пожертвования для бойцов, для оборудования для амуниции наших бойцов в зоне террористической операции. Поэтому нам удалось быстро и в общем-то от очень большого количества людей. Но ну, посчитайте, в средний, средний взнос пока это 50 гривен. Вот миллион мы сейчас потратили на эти бронежилеты. То есть это как минимум 20 тысяч человек уже пожертвовали, а на самом деле были и от 5 гривен кто-то жертвовал, и несколько, несколько сотен гривен. Поэтому, в общем-то, тут достаточно большое количество людей уже поучаствовало. Я уверен, что это ну, как минимум удвоится, а то и утроится количество людей, которые таким образом собрали деньги на, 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 на амуницию, на обеспечение жизни наших солдат. А вы принимали решение, что, что купить? Вы как-то советовались? Обязательно. Ну, по времени. Это пока месяц. Но сами работники банка уже собирают 3 месяца деньги, собрали чуть больше, чем ну, пока клиенты. Но ну, я думаю, в общем-то, это еще все впереди. Работники банка полтора миллиона уже собрали денег. Как мы определили, есть методы опроса. Мы задали вопрос нашим клиентам, на что деньги потратить. И большинством голосов, в общем-то, опросов наших клиентов, они сказали, прежде всего, бронежилет. Поэтому, бронежилеты, скажут они что-то другое, мы скажем, по каски или же какой-то другой амуниции, будем, будем приобретать то, что будут говорить люди. То есть вы не навязывали своим абсолютно. клиентам, Абсолютно, они сами абсолютно они сами решили. Это, в общем-то, наше традиционное правило. Приватбанк ну, таким методом, в общем-то, всегда пытается наладить свои отношения или выстроить свои отношения с клиентами. Дубовский Максим, замкомандира батальона «Днепр». Мы от лица всего батальона и всех военнослужащих благодарю инициативную группу организаторов и всех, кто сдал средства на защиту бойцов. Данные бронежилеты 4 класса выдерживают патрон 545, простой патрон 545 и простой патрон 762. Это позволит обеспечить большую жизнеспособность наших воинов. А вообще, какова нехватка такого плана бронежилетов? Чувствуется большая нехватка. Не ну, в целом в армии, безусловно, чувствуется нехватка бронежилетов. Но сейчас, благодаря неравнодушным гражданам Украины, эта нехватка сводится на нет. Ну а это реально, ну, скажем, какова роль бронежилета в защите жизни? Насколько важно... Бронежилет имеет очень большую роль и важную роль играет в защите жизни каждого бойца. Основное попадание пули ⁇ это как раз вот в корпус. И, безусловно, он защищает от попадания простого патрона. Начальник Начальник отдела обеспечения майорвольников Днепропетровский областной войсковый комиссариат. Значит, для наших батальонов, которые у нас три в Министерстве обороны от области, мы ну, забеспечены практически, сейчас если вот это получим, фактически на 100%. Вот, ну, собственно, батальоны, да, будут забеспечены на 100%. То количество, которое мы сейчас получим. Да, конечно. Ну, благодаря Убудаш администрации наши батальоны чувствуют себя уверенно, я могу точно сказать. Вот Больше тут, конечно, сказать, что не могу. Я так понимаю, что у Минобороны, в частности, да, у Днепропетровского да, там, нет свободных средств, чтобы взять так и купить всем. Ну, ну, надо правильно понимать. Я начальник отдела забезпечения. Я ну, человек, который выполняет обоиски, получает и выдает. Стоит сутки получил, стоит сутки выдать. А уже как бы на такие вопросы, ну, не знаю, как он. Как вы оцениваете качество этого предложения? Ну, судя по весу, судя по его экипировке, судя по тем необходимым элементам, которые здесь находятся, то, то это достойный вариант, который нужно ну, для бойца, который стоит в атоме, находится в атоме. Вы нам просто скажите, что чем он легче, тем, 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 тем... Ну, чем легче и удобнее, и судя по сертификату, который я только что почитал и выяснил, то, это стопроцентный продукт, который для бойца нужен в месте, где он идет боевые действия. Все знают, в каком сегодня страна находится положении. Фактически это война. Все, так сказать, есть много проблем у нас с этим связанных или из-за этого. Но тем не менее мы должны продолжать и то, о чем мы договорились, продолжать делать. Это, прежде всего, там, повышение заработных плат, социальная сфера. И так далее, и так далее, для того, чтобы, так сказать, обычные люди, граждане нашей области в частности, они не должны, или мы должны, наша задача максимально снизить, так сказать, нагрузку на наших людей, для того, чтобы они меньше ощущали трудности, ощущали то положение, в котором находится страна. Поэтому задачи те же я... Не буду повторяться, я думаю, что коллеги скажут свое слово. Да? Я хотел бы начать с того, что социальный диалог, который у нас, слава богу, результативный на Днепропетровщине ведется уже не один год. Он и в такой сложной ситуации, социально-экономической, которая, к сожалению, имеет место, быть в Украине, он тоже дает свой положительный результат и ну, позволяет вместе решать очень важные вопросы. Призыв губернатора Игоря Валерьевича Коломойского увеличить оплату с апреля труда работникам на 20%, он получил поддержку ну, у всех участников диалога, и у работодателей в том числе. Пример в этом деле показали многие предприятия горно-металлургического комплекса, энергетики, других отраслей экономики. Это прежде всего предприятие группы «Приват», Гокимет Мединвеста». Повышение зарплаты произошло и в мае. «Централис Production, это наш флагман по трубному производству неживеющих труб. «Никополь» в мае повысил зарплату на 53,4%. «ДМК Дзержинского» на 13,9%. «Евраз Дзержинский Коксахим завод» на 19,3%. Я уверен, Геннадий надеюсь, что и Арсилурмитов Миттл» тоже мы добьемся, что и там тоже будут решены все вопросы. Вы знаете, сейчас там идет согласительная комиссия. Вот мы там активно за этим вопросом смотрим. И я думаю, что найдем общий язык и на Арселор И как следствие вот этой общей нашей работы, среднемесячная зарплата в области за январь-май выросла на 6,2%. При этом фонд оплаты труда по области также вырос на 4,6%. Это свидетельствует о том, что работодатели не пошли, как мы их и призывали, по пути сокращения рабочих мест, вот, а выдержали фонд оплаты, сохранили, даже его повысили. И это подтверждается тем, что число зарегистрированных безработных по фонду занятости у нас практически не изменилось. 31 тысяча, как было раньше, так и осталось. Это где-то полтора процента, а по Украине в целом показатель 1,7 процента. И важный результат нашей совместной работы, вот впервые за последние, можно сказать, годы область сама себя полностью обеспечила э, на выплату пенсии. Это те деньги, которые работодатели перечисляют, как социальный, социальный налог. Так вот, нам впервые вот, за последний месяц хватило 100,3% мы своих денег собрали. Вот. Это говорит о том, что мы зарплату повышаем, мы активно занимаемся легализацией выплаты зарплаты. Очередной месячный по инициативе областной администрации легализации проводился, мы в нем активно участвовали. Вот. Ну и что важно, это специфика Днепропетровской области, у нас практически каждый работающий, а у нас их 1 миллион 41 тысяча человек содержит одного пенсионера. Пенсионеров у нас 1 миллион и 3 тысячи. Вот. Ну вы знаете, что объем реализованной продукции у нас существенно вырос. И мы по итогам пяти месяцев имеем цифру лучшую, чем мы имели в прошлом году, на 3,7%. Вот. Ну и Днепропетровщина сейчас лидер и по сравнению с Донецкой областью, которая традиционно всегда была впереди. Вот. И мы в три раза больше делаем промышленной продукции, чем такие промышленные области, как Запорожская, Луганская и Харьковская. То есть одна Днепропетровская область это как три промышленные области вместе взятые. Вот. И в результате доля этого показателя в украинском масштабе у нас увеличилась до 19%. Вот было 17,4, так традиционно на уровне, сейчас уже больше 19%. Индекс промышленной продукции у нас растет, последний месяц, вот начиная с марта, он увеличился на 2,4%. По коксу мы имеем вообще 107,2%, по электроэнергии 106,1%. Вот. Металлурги хорошо работают последние два месяца, вот свой профессиональный праздник, ну, что называется, встретили в духе хороших традиций с хорошими показателями. Ну есть, конечно, у нас и много проблем, над которыми работодатели работают вместе с областной властью, вместе с профсоюзами, с пониманием профсоюзов. Это прежде всего переориентация с российского рынка вот, на рынки европейские, мировые. Вот. Особенно это актуальный вопрос для машиностроительного комплекса. Вы Ильич, лично занимаетесь вопросами ряда наших предприятий, в том числе Южмаша. Знаете ситуацию там, что называется изначальную. Вот. нам удалось, удалось остановить падение доли машиностроительного комплекса в общем масштабе нашего производства. Мы уже было время опустились меньше процентов. Вот за последний месяц-два немножко начала выравниваться ситуация. Уже 3-4 мы получили. Хотя много еще есть вопросов. У нас еще и вагоностроители, вы знаете. И в области аккумуляторного производства еще мы ну, не вышли на те объемы, которые нам бы хотелось. Вот. Ну и конечно тут же рядом вопросы конкурентоспособности. Если мы говорим о мировых рынках, то, конечно, наша продукция должна быть и по качеству, и по цене конкурентоспособна. Тут, конечно, у нас энергозатраты еще такие, ну как в Европе, ну нельзя в Европу с ними идти. Вот. Особенно актуально сейчас вопросы стоят по газосбережению. Вот. Предприятия занимаются этим вопросом, понимают, что надо экономить там, на 30%, а лучше еще больше экономить. Вот. Ну вот как пример хотел бы привести Дзержинку нашу. Вот они, встречая свое 125-летие, увеличили, сократили потребление газа на 30%, благодаря тому, что внедрили пылеугольное вдувание в доменном производстве. Вот сделали хороший такой мощный шаг. Да, он стоит там в совокупности инвестиций у них под 400 миллионов за последние год-два. Но это тот путь, без которого металлургия не будет конкурентоспособна. К сожалению, ни Петровка, ни Арселор на этот путь еще активно не встали. И о пылеугольном угольном но ну, речь там пока в таком в рабочем положении не идет. Ну и экологические вопросы. Конечно, в Европе нельзя так сказать, присутствовать на европейском рынке, иметь, имея ту экологию, которая у нас. Вот та черная карта, которая была вручена в области Приднепровского ГЭС, я думаю, что имеют шансы такую карту получить и другие наши предприятия. У нас 25 самых главных загрязнителей в области, вот. и конечно они имеют шанс эту карту получить, и вообще им надо очень серьезно этим вопросом заниматься. В Европу их не пустят, если они будут такими грязными. Вот. Но я считаю, что все эти вопросы решаемые, решаемые благодаря тому, что у нас есть партнерство бизнеса и власти, у нас есть социальный диалог в области, и мы эти все вопросы вместе порешаем, даже при такой вот сложной обстановке, которая имеет место быть у нас в Украине, а не на как оазис спокойствия. Вот. И дай Бог, чтобы так всегда и было, благодаря, вот, прежде всего, роли областной власти, лично нашего губернатора. Вот. В целом, мне кажется, что сказанное позволяет ну, удовлетворительно, по крайней мере, оценить э, деятельность работодателей по выполнению э, нашего, нашей региональной угоды. Мы, к сожалению, не смогли ее э, продлить на последующие годы. Хотя рабочая комиссия создана была, мы работали. Но ну, такие события, которые произошли и происходят в стране, они потребовали кардинально изменить эту воду. То есть просто ее пролонгировать, как вот было в 2011-2012 году. Мы полностью, согласны с мнением работодателей, инициатива губернатора Игоря Валерьевича Коломойского помогла нам усилить работу совместным усилием мы пришли к тому, что горно-металлургический комплекс и Геннадий Олегович проводил это совещание здесь июне месяце на 25% повысена заработная плата. Это серьезный показатель. Здесь на половину, на 50%, на 47%. Это серьезный показатель. Но эту работу нужно продолжать. Продолжать ее нужно, и мы запланировали, у нас есть подписан график, провести с автодорожниками, транспортниками, перерабатывающей промышленность, машиностроителей эту работу. Почему? Потому что анализ, который у меня есть, стат данные. У нас э, от уровня ниже минимальной заработной платы, это 1218 гривен, получают и до 2500, получают 46% работающих. Это 395 800 человек, это официальные данные. Как можно жить на такую заработную плату, тем более вычеты. Вот. И здесь идет полторы тысячи, сколько получают. Это я к тому, что работу нужно усилить по повышению заработной платы. И Геннадий Олегович, когда проводили здесь ГМК, представителями, собственниками, он говорил, нужно делиться, нужно делиться. И сегодня мы уже не говорим с работодателями, мы сколько раз дискуссии, сколько переговоры вели, в себестоимости выпускаемой продукции всего лишь 6-8% заработной платы сидит. Это крайне мало, это крайне низкий процент.